Кроме того, в Миме существует э, линейка программ PMD. PMD расшифровывается Program for Management Development. Это не дипломная программа, в отличие от MBA. Это программа выпускники, которые получают сертификаты. И э, линейка PMD предлагает два типа программ: э, так называемые функциональные, которые закрывают определенные функции. Так есть программа PMD Marketing, PMD управление финансами, PMD менеджмент и лидерство. Эти программы закрывают соответствующие функции управления. Например, если человек хочет разобраться с вопросами управления рыночной деятельностью, он идет на программу PMD Marketing, где за полгода системно разбирается с вопросами, как управлять э, рыночной деятельностью своей компании, как строить продажи, дистрибуцию и так далее. Если человек хочет научиться управлять людьми, он идет на программу менеджмент и лидерства, где за полгода у него складывается системное представление, что такое делегирование полномочий, как правильно приоритизировать задачи, как учитывать нюансы в рамках управленческой психологии и так дальше. Программа управления финансами — это программа, которая любому управленцу дает достаточный объем знаний, чтобы он понимал, как э, учитывать финансовые аспекты в управлении компанией, чтобы он разбирался, что такое баланс, что такое э, активы-пассивы, что такое отчет о прибылях и убытках, какие, чем отличается управленческий учет от бухгалтерского учета и так дальше. И есть отдельная программа, которая называется мини-MBA.